Танковий батальйон 110-ї МВР. хочемо висловити щиру подяку Назару Лемберг ТБ і підписникам групи Лемберг Чата за вашу неймовірну підтримку. Завдяки вашій допомозі вдалося закрити збір на придбання буса, який вже виконує бойові завдання і рятує життя наших побратимів на передовій. Цей бус це не просто транспорт, це символ єдності, довіри та спільної боротьби за нашу перемогу. Дякуємо кожному, хто долучився. Вы – наша надея и опора в тылу. Разом мы – сила. Слава Украине! слава! слава! Привет. Приветствую! Вы, наверное, с Ивана Франківска? Нет, не угадали. Так, погодьте, погодьте. За Карпатия. Еще раз попробуйте. С Черновицкой области? Нет. С Волыни? Вообще не в эту сторону. С галочины. Вообще не в эту сторону. Ежесаре. Ну я львив. Ну это галычина. Где, Где Но... Там у выныться. Давайте да. подсказку. Подсказку сделаем вот так. Ну купили где-то на, на рынке. Конечно. На барахолке. Да. А для, ну, я смотрю, вот у вас вы какой-то это антиквариатчик. Антиквариат собираете. Он ну, кстати, самый, продавал, бедняжка. продавался уже с пропиской тоже. Да, бедняжка этот самый, как вот, Степан. Степан Андреевич. Он он Андрей, да, есть. Он а что бедняжка, не лежит. могу понять. Да грохнули его. Ну, он бывает. Он стукнул 50 годочков. Бывает. Времена 50 такие. 50 годочков. Ну, так вот, видишь. Так надо же было бы, был бы на Украине, так может быть, и все бы миновало. А он же боролся за Украину, находясь в Германии, в Мюнхене. Ну, да. Боролся. А против, а против кого он боролся? А да он против всех боролся. Ну, например. Против всех боролся. Против Советского Союза, да? да какой Советский Союз? А против кого? Что там? Против Советского Союза... Что он там может бороться. А Друг, кого он против кого? Против Дружки, они же, они же так же, как сейчас. Вот власти Украины между собой. Вот этот Ермак, Зеленский грызутся между собой. Там еще остальные. Они же сейчас это за бабло. Uh -huh. Они сейчас вот бабло ворованное те uh -huh. же собой делят. И, так и этот, чтобы не делиться, грохнули его потихонечку. А этот uh -huh. общак, общак uh -huh. Так, так все-таки против кого да. он боролся? Собирают, гроши собирают на Украину. Ну и вот сейчас вот такие вот деятели, как Бандера, Друг угу. дружку готовы пережить. Думаете, вы есть враты? еще в Украине такие, как Бандера, да? Украина занимает место в Европе по коррупции. Это самое воровское государство в Европе. Погодите, и погодите. Вы Россию не посчитали. Россия тоже немножко в Европе. Ну, так и что, что Россия? Я говорю, первое место по коррупции воровству А По какой Украина? коррупции? Поэтому ее по коррупции, поэтому ее ни в НАТО не взяли, ни в Евросоюз не взяли. Ага. Говорят украинцам, ребятки, прекратите воровать, ага. прекратите воровать. Оно там все, что не приколочено, все ворует. Так и, что... Прикинь, и все, и, равно, дать... и все равно вот эти европейцы такие наивные, и все равно деньги дают и дают, они воруют и воруют. Они. Они же дают с откатами, они там. Они с отка... У Европы да. тоже Но... есть коррупция, серьезно? Еще какая. Он у нас первое место занимает. О, она, папка, она тоже в да? Европе, да? А, а кто она? Ну она в первое она место Европе. в Европе занимает. Она-то? Ну да. Ну насколько известно, она больше всех цапанула этих самых. Во время... Это, наверное, канавирус. и после печенек вот этих, что в четырнадцатом году. Наверное. Я так думаю, наверное. он. А вот то, что она там России давала деньги, это тоже она оттуда взяла? Себе, как это вы думаете? Она России давала. Ну как? Она же тоже России давала на развитие демократии. С чего? Ну она вот... вот... Это не так как не Россия? Она вот эти... Ну так вот тут вот, она тоже Россия выходит. Это вы что же оппозиция. Так она вот вам в, в, этом, в этом заявлении, где она говорила, что давала деньги для Украины, вот в этом самом заявлении ну, она и говорила, что для России давала. Ну, для антироссии, антироссии. Так какой антироссии? Для, ну, анти для России, в России, в России, для России она будет. давала. Вот, вот. Ну, по, по факту, по факту, сейчас вот Украина, А вот история, в России, то, как, как вы думаете, приятно? в России поймали вот этих? кому она откаты давала, вернее, кто ей откаты давал. Не знаю, про какие откаты, но вот 350 миллиардов долларов Украина торчит до сих пор Америке. 350 чего? миллиардов ну, Продал всего долларов чего? Зеленого, зеленого. Я слышал, я слышал, они говорят, Америка говорит, что у них вот этот, как он называется, государственный долг такой огромный, что... У Міріка прощає всі долги. Добре, що є така одна єдина Росія, яка всім країнам Африки. Кому вона там недавно пробачила всі гріхи, всі бори пробачає з барського плеча от Дойот. Хорошо, що є така я Ну і Пані та панове, сьогодні у нас є збір на 131-го БТРО 112-го бригаду. Збираємо на системи РЕБ, ці посилання на донати будуть під відео. І ось тут є QR-коди. Так що, по можливості, хто може, зберемо скоренько хлопцям на РЕБ, це дуже потрібно. Їм. Всім дякую.